Сириус – белый бриллиант неба. Сириус или альфа-созвездие Большой Пес – самая яркая звезда всего неба. Ее видимая звездная величина – минус 1,5 М от латинского магнитуда. И это единственная звезда на небе, чей блеск перевалил за минус единицу. В этом смысле Сириус в большом отрыве по яркости от других звезд. Ближайший его конкурент Канопус почти вдвое слабее. Сириус расположен в области неба, изобилующей яркими звездами, но находится ниже всех их. Из-за этого может показаться, что он здесь не самый яркий, ведь вблизи горизонта поглощение света в атмосфере значительно. И часть своей яркости Сириус теряет в дымке, тумане и в стелющихся вдоль горизонта облаках. И все равно он прекрасен. Мерцая, переливаясь в зимнем морозном воздухе, он и вправду напоминает бриллиант. Сириус – белая звезда, но благодаря преломлению лучей его света в атмосфере может показаться, что он голубой, как и его соседи из созвездия Ориона. Кстати, Орион – лучший указатель, чтобы найти Сириус и быть уверенным, что найдено то, что искали. 3 звезды пояса Ориона укажут направление на Сириус. Надо лишь продолжить линию, соединяющую звезды пояса, в направлении горизонта. С древних времен Сириус сыграл важную роль в укладе человеческой жизни. Особенно сильно это проявилось в Древнем Египте, где первый предрассветный восход этой звезды предвещал разлив Нила. И этот же день считался в египетском календаре началом Нового года. Сириус ассоциировался одновременно с несколькими божествами и изображался вместе с ними. В греческой мифологии он ассоциировался с одной из охотничьих собак небесного охотника Ориона. Греки уже знали, что равных по блеску у Сириуса нет, и потому называли его ярчайший. Именно так переводится с древнегреческого название звезды. Но римляне позаимствовали у греков другое название – собачья звезда или собачка. На латыни это звучало как «каникула». Предутренний восход Сириуса в античной Италии сопровождался пиком жары, и на это время прекращалась практически любая деятельность. Римляне назвали этот период «каникулы». Собственно, и сейчас перерыв в работе или учебе называется так же. По каким-то совершенно непонятным причинам в некоторых древних летописях Египта, Вавилона и Китая Сириус упоминается светилом красного цвета. Это долгое время объяснялось ошибками в переводах. Сейчас есть другое толкование, но вернемся к нему позже. Светимость Сириуса в 25 раз превосходит светимость Солнца. Астрономы определяют светимость как сравнительную яркость звезд в условиях, когда они были бы расположены на равном расстоянии от наблюдателя, и соотносят ее с яркостью Солнца, находящегося в тех же условиях. Если бы наше Солнце было бы столь же далеко от нас, что и Сириус, оно было бы в 25 раз слабее и выглядело бы звездочкой второй звездной величины, как находящаяся неподалеку бета Большого Пса. Но тут надо сделать оговорку, что бета Большого Пса, звезда по имени Мерзам, расположена существенно дальше Сириуса. Сравните, расстояние до Сириуса 8,6 световых лет, а до Мерзама 500. Будь Мерзам на месте Сириуса, он сиял бы почти в 3500 раз ярче. Его блеск можно было бы сравнить с сиянием полной луны.
Но уж солнце на том же расстоянии просто померкло в этих ослепительных в ночи лучах Мирзама. Сириус столь ярок лишь потому, что это одна из ближайших к нам звезд. По степени близости к Солнцу Сириус занимает 7-е место. Ближе него только система Альфа Центавра и несколько карликовых звезд, невидимых глазом. Долгое время Сириус считался одиночной звездой, но 1,5 столетия назад Альван Кларк, легендарный оптик и астроном, проведя первые наблюдения в свой новый и самый мощный на тот момент телескоп-рефрактор, первым же делом навел инструмент на Сириус. Так был открыт его спутник Сириус-Б, первый сверхкомпактный объект. Внезапно обнаруженная звезда оказалась белым карликом, пенсионером среди звезд. До открытия Кларка белые карлики считались теоретическими объектами. Развиваемая тогда теория звездной эволюции предопределяла такую фазу, как финальную стадию для Солнца и сравнимых с ним по массе светил. Но ни одного подобного объекта известно не было. Сириус-Б стал первым. Если говорить об этом кратко, то стоит упомянуть, что основным источником энергии для звезд является процесс превращения водорода, из которого преимущественно состоят все звезды, в гелий посредством термоядерных реакций в ядре звезды. С течением времени водород выгорает, и тогда гореть начинает гелий, превращаясь в углерод. На этом этапе звезда распухает, превращаясь в красный гигант. К моменту выгорания гелия светило становится нестабильным. Внешние слои уже нечем поддерживать, и под действием сил тяготения они устремляются к ядру. Звезда схлопывается. Возникающая ударная волна от встречи внешних и внутренних слоев разбрасывает часть вещества звезды вокруг нее в виде планетарной туманности, которая вскоре рассеивается. А на месте светила остается лишь небольшой огарок, остывающее ядро, уже не имеющее топлива. Такие остатки звезд астрономы называют белыми карликами. Их массы, как правило, меньше массы Солнца, и превратиться в нейтронную звезду или черную дыру у них не выйдет. Но все равно они очень плотные. Чайная ложка вещества белого карлика может содержать несколько тонн этого странного звездного материала. Кстати, довольно горячего. Не исключено, что именно распухший до кондиции красного гиганта Сириус-Б и определял в эпоху Древнего Египта и Вавилона общий цвет всей системы. Сириус – одна из самых быстрых звезд на нашем небе. Сейчас речь о видимом перемещении светила. И такое перемещение у Сириуса было обнаружено раньше, чем у большинства других звезд. Эта звезда смещается по небесной сфере примерно на 1,5 угловые секунды ежегодно. И со времен измерений положения звезд еще Гепархом Сириус сместился более чем на поперечник лунного диска. Кроме того, Сириус, хоть и не очень быстро по звездным меркам, но все же ощутимо для астрономов, приближается к Солнцу. Расстояние между нами ежесекундно сокращается на 5 километров, а значит, Сириус становится все ярче. Нет уверенности, что за человеческую жизнь увеличение его яркости станет очевидным. Скорее, напротив, звезды в нашем земном небе будут лишь тускнеть вследствие разогревания и загрязнения атмосферы. Но некоторые из нас уже в обозримом будущем переселятся на Марс,
где в полной мере смогут продолжать наслаждаться сиянием звезд, среди которых Сириус по-прежнему будет еще долго оставаться самым ярким звездным светилом. Но конкурентов у него прибавится. При наблюдении с Земли Сириус ярчайший лишь относительно звезд, если не рассматривать Солнце. Но многие планеты сияют ярче него. Например, Венера, Марс и Юпитер чаще всего заметно превосходят Сириус по блеску. Перенесясь на Марс, мы уже не будем видеть красное светило в небе, ведь мы уже на нем стоим. Но среди ярких звездообразных объектов окажется Земля гораздо ярче, чем Сириус. А в придачу к ней Фобос и Дейма, спутники Марса, которые с поверхности планеты будут выглядеть практически как очень яркие звезды. Но перелет на Марс не изменит видимых положений звезд в созвездиях. Их очертания останутся прежними. И Сириус даже с Марса останется альфой Большого Пса, которую легко будет отыскать, продлив пояс Ориона в юго-восточном направлении. С Сириуса на Землю 3 раза прилетали боги. 2 древние цивилизации, африканское племя, загадочным образом были связаны с самой яркой звездой. На юге Турции был обнаружен старейший храм в мире Гюбекли-Тепе. Археологи полагают, что он был построен для поклонения звезде Сириусу. Комплекс возрастом 11 тысяч лет состоит не менее чем из 20 участков. Каждый представляет собой кольцо из огромных Т-образных каменных столбов, часть из которых украшена резьбой, изображающей свирепых животных. Еще 2 мегалита стоят параллельно друг другу в центре каждого кольца. Эта находка доказала, что религия возникла раньше земледелия и скотоводства, потому что в окрестностях храма нет никаких свидетельств сельского хозяйства. Но какая это была религия? Археоастроном Джулио Мальи из Политехнического университета Милана, Италия, разработал модель неба, которую видели строители Гюбекли-Тепе. Он выдвинул предположение: древнейшая в мире религия могла быть связана с Сириусом, самой яркой звездой в созвездии Большого Пса. Его еще называют собачьей звездой. Сириус виден почти во всем мире как самая яркая звезда на небосклоне после Солнца, а в ночи это 4-й по яркости объект после Луны, Венеры и Юпитера. Сириус заметен настолько хорошо, что его восход и заход были положены в основу древнеегипетского календаря, поясняет Мальи. На широте Гебекли-Тепе Сириус находился ниже линии горизонта, примерно до 9300 года до нашей эры, а потом неожиданно появился в поле зрения, оказав, должно быть, сильное впечатление на древних людей. Поэтому, вероятнее всего, храм был возведен, чтобы следить за рождением звезды. Легко представить, что появление нового объекта в небе вызвало к жизни новую религию. Другие же исследователи предполагают, что храм был возведен в честь прилетавших с Сириуса богов. О космосе Дагоном рассказали ангелы с небес. Примечательно, что Сириус, как среда обитания богов, фигурирует еще в мифах и легендах африканского племени Дагоны. Согласно их сказаниям, они спустились с неба и научили их разным ремеслам и искусствам, передали им обширные знания об устройстве окружающего мира, а затем возвратились к себе домой. Астрономические открытия тысячелетней давности жрецов африканского народа Дагоны до сих пор потрясают этнографов и палеоастрономов. На юге Мали, на труднодоступном плато Бандиагара в непроходимых джунглях,
Французская экспедиция под руководством этнографов Марселя Гриоля и Жермена де Терлен в 1931 году неожиданно открыла народ Дагоны. Они так заинтересовали ученых, что Гриоль и его коллеги изучали этих удивительных африканцев аж до 1952 года. А удивляться было чему. Живя в полной изоляции от внешнего мира, дагоны из поколения в поколение в течение тысячелетий передавали древние астрономические знания, о которых в то время даже современная наука только догадывалась. Например, о теории Большого взрыва, давшего начало развитию и расширению Вселенной, астрономы спорят и по сей день. А жрецы в 1930-х годах рассказывали ученым. В начале времен всемогущий Ама, верховное божество, находился в огромном вращающемся яйце, в центре которого зародилось крошечное зернышко. Когда оно выросло и лопнуло, появилась Вселенная. Но одно из самых потрясающих открытий дагонов – это информация о том, что самая яркая звезда на небе в созвездии Большого Пса Сириус – это целая система из 4 звезд. Причем ближайший спутник они называют По, что означает зерно проса, жесткая крупица. Эта звезда состоит из невероятно тяжелого плотного металла, такого, что все земные существа, объединившись, не смогли бы его поднять, рассказывали они французским этнографам. По или Сириус Б, звезды, имеющие близких родственников, чтобы в них не запутаться, называют по буквам А, Б и так далее. Так вот, По или Сириус Б астрономы окончательно не только рассмотрели лишь в начале XX века, но и установили, что это белый карлик – сверхплотная потухающая звезда. Если даже предположить, что у дагонов был телескоп 2000 лет назад, то как они могли узнать, что наблюдают тяжелую звезду? Кто же был учителем дагонов? Судя по их мифам, пришельцы с этой собачьей звезды. Именно они рассказали дикарям еще о спутниках Юпитера, спиральной структуре Млечного Пути, о кольцах Сатурна и еще о многом интересном. Так один из мифов дагонов напоминает одну из известных библейских историй, которая передавалась из уст в уста задолго до появления Библии. Это рассказ о том, что с Сириуса на Землю, в Африку, несколько тысяч лет назад прилетал некий бог Нома с ковчегом, полным разных животных и растений, что напоминает гораздо позднюю историю о Ноевом ковчеге. Вот что мы читаем в записи Гриоля. Дагоны рассказывают о 3 приземлениях ангела Ога из созвездия Сириус. Причем первый прилет даже нельзя назвать посадкой на поверхность планеты, так как он закончился превращением ковчега Ога в Землю. Для своего второго космического путешествия Ога построил ковчег гораздо меньших размеров. В качестве тяги для него он использовал зерно По. На языке дагонов это означает зерно проса, а в более широкой интерпретации По – это мельчайшая частица материи, то есть атом. Иными словами, второй корабль Ога был на атомной тяге. С этим вторым визитом дагоны связывают также целый рассказ, который в сочетании с наскальными рисунками их предков можно трактовать как основные принципы старта и посадки космических кораблей на поверхности небесных тел. В 3-й раз при посадке корабль Ога потерпел крушение. После этого наступила эра другого ангела Нома, задачей которого было заселение Земли людьми. Нома построил ковчег посложнее кораблей Ога, состоявший из 2 частей и разделенный на 60 отсеков. В этих отсеках Нома разместил всех животных и растений, которым предстояло размножиться на земле.
А кроме того, в ковчеге были 4 пары близнецов, то есть 8 предков. Они были похожи на амфибий, полулюдей, полузмей, с гибкими конечностями без суставов, красными глазами и раздвоенным языком. Затем ковчег Нуму стал спускаться на землю на медной цепи. Однако посадка была не слишком удачной, так как ковчег подскользнулся в грязи, а проделанная им дыра на поверхности земли заполнилась водой, благодаря чему образовалось озеро Деп, находящееся и по сей день на земле Дагонов. Нога Нуму, ступившего на землю, когда он вышел из ковчега, оставила след медной сандалии. После него существа, находившиеся в ковчеге, покинули всего лишь 2 первых отсека из 60, после чего той же медной цепью ковчег был поднят обратно в небеса. Почему экипаж не освободил все отсеки, неизвестно, и что в них находилось тоже. Очевидно лишь то, что Нома прилетал с Сириуса с целью заселения Земли, причем именно в Африке. Последние палеонтологические исследования подтверждают этот миф. Действительно, первые люди появились на Черном континенте. Сохранились и росписи в храмах Дагонов. Траектория межзвездного полета. Это кривая линия, обвивающая созвездие Сириус и Землю. Может быть, эти мифы объясняют тайну возникновения жизни на нашей планете. Знали о Сириусе и древние египтяне. Первые фараоны были пришельцами. Древнегреческий историк Диодор Сицилийский писал: расположение звезд, а также их перемещение всегда были у египтян предметом тщательного наблюдения. Они сохранили по сей день записи относительно каждой из звезд за невероятное количество лет. Причем это исследование скрупулезно проводилось ими с древнейших времен. По мнению Темпла, именно пришельцы Сириуса были основателями древнеегипетской цивилизации и первыми фараонами этого государства. Британский писатель и журналист Грэм Хэнкок в книге «Загадка Сфинкса» назвал космические монументы Гизы каменной книгой, сошедшей с небес, поскольку 3 великих пирамиды Гизы являются земными аналогами 3 звезд пояса Ориона, а Сфинкс – земным отображением созвездия Льва. В книге Роберта Бьюэлла и Эдриана Джилберта «Секреты пирамид» излагается гипотеза о соответствии планировки комплекса пирамид Гизы расположению звезд созвездия Ориона по принципу «на Земле, как на небе». Созвездие Ориона древние египтяне отождествляли с Осирисом, богом производительных сил природы, владыкой загробного мира. А вот Сириус, расположенный ниже созвездия Ориона, египтяне отождествляли с Исидой, супругой и сестрой Осириса, матерью Гора, богиней материнства и плодородия. Древняя религия египтян и их календарь базировались на гелиокическом восходе Сириуса. 23 июля Сириус восходит за минуту до восхода Солнца, появляясь как яркая красная звезда. В этот момент Сириус, Солнце и Земля оказываются на прямой линии. Это называется солнечным восходом Сириуса. Пирамиды Египта, Сфинкс и большинство египетских храмов сооружены в соответствии с этим направлением. Восход Сириуса после 70 суток отсутствия на небосводе совпадал с ежегодным разливом Нила, который начинался во время летнего солнцестояния. В древнеегипетском календаре начало Нового года приходилось на гелиокический восход Сириуса. В текстах пирамид звезда Сириус, по-гречески Сотис, названа беременной звездой, то есть состоящей из 2 отдельных тел.
Звезда Сириус А определялась как звезда женского начала, Исида, Великая Мать, и противопоставлялась Сириусу Б, Осирису. Другими словами, египтяне считали, что созвездие Орион и звезда Сириус – это небесные обители Исиды и Осириса, богов, в давние времена сошедших на землю и создавших египетское царство его жителей, от которых произошли все люди на земле. После того, как Осирис и Исида покинули землю, каждый фараон Египта надеялся, что после смерти его душа вознесется в небесное жилище этих великих богов. Чтобы эта надежда получила реальное подкрепление, в Гизе были построены 3 великие пирамиды, расположенные в точном соответствии с расположением 3 звезд в поясе Ориона. А Сириус стал считаться звездой воскрешения, местом, где боги вдохнут в тела усопших монархов новую жизнь. Спасибо за внимание. Ставьте лайки, если вам было интересно. На сегодня у меня все. Всего вам доброго. Пока-пока.